О, земля, муравейник лесской, дом родной, без конца и без края. Ты нас кормишь и поишь водой. Как тебя не беречь, дорогая? Восхищаюсь твоей простотой, по сыновью любуюсь тобою и склоняюсь пред красотой и извечной твоей добротою. Но как можешь, земля, ты прощать безрассудную злобу людскую, тех, кто чится травить и взрывать красоту твою вечно живую? О, земля, как ты можешь прощать тех, кто топчет тебя равнодушно? И кому, если честно сказать, в твоих далях тоскливо и душно? Кто не слышит дыхание твое, кто забыл в миг его появления, вдруг затих, перешли соловьев, и счастливо вздохнули растения. Умоляю, земля, бей в набат, прокляни, прогони человека, кто забыл, чем он жив и богат, лишь дарами твоими от века. О, земля, неужели простишь позабывших, громя твои дали, что ты в космосе черном паришь для того, чтоб они процветали? Тех, кто предал любовь матерей, честь и совесть земных своих предков, кто не знает, как в бездне ночей стонет, плачет засохшая ветка. Неужели простишь подлецов, жалких трусов и христопродавцев, кто за доллар продаться готов и в любом испытании сдаться? Кто друзей не ценил и считал себя выше любого на свете, кто родителей век унижал и отказывал в радости детям? Неужели ты можешь простить мать-кукушку и сына-убийцу? Или тех, кто пытается скрыть за бандитскими масками лица? Разве можно такое прощать? Слышишь, слышишь, родная планета? Для кого-то родимая мать. Нет, не простят, если сделаешь это. Спасибо. Ваши аплодисменты, Кирилл Красовский, Тигран Гелян, Сергей Достовалов.